На улице два митинга конкуренты. За секретаря міськради и против него. За кого? Ну, как так сказать? Я не знаю, можно кого-то другого? Я могу подсказать. Миша? Мешает. Старость, денег нет. Долги в квартире должны покрываться, правда? Невозможно платить. А как это связано с Мишаловым? Ну, чтобы помогли добиться нам всего этого. Дівчинка, не трогайте мене, у мене так болить спина, я спінаєї стою. на прохідні. Теж гаряче дебіл. Не не ворому немає. Не вистачає однієї зареєстрованої картки. При тому майже всі обранці громади присутні про перші півтори години сесії без коментарів. Карточку верните! Кто украл мою карточку? Поэтому с 25 апреля начинается Майдан в Днепропетровске против негодяя потолков коррупционеров! Оля, против кого Майдан? Кто еще хочет выступить с микрофоном Байера? Есть человек знакомством, с которой я горжусь. Давайте дадим слово господину Лыгину, по чьей инициативе. Это... Кто курит в зале? Вы бегали, кричали. Хотим сессию, чтобы убрать мешало. Вам сессию собрали, и вы не хотите регистрироваться. Ну вы нормальные люди, ёпары СТ. Вы ж клоуны. Клоун у нас самый главный рядом со мной сидит. Пользуясь случаем, поздравляю с прошедшим Олега Мороза Ивановича с днем рождения. Разбираемся, чему так. Инициативная группа наголошивает. Сценарий простой. Открыть сессию. Самое главное, чтобы она начала работать и зарегистрировались нужное количество депутатов. После этого у них с мэром хватает ровно 33 голоса для того чтобы протащить все вопросы, которые они запланировали. Самопомощь теж свою позицию озвучила. Эти люди не прошли по своим фамилиям и не заняли те должности, которые они сейчас занимают. Эту возможность им дала партия Самопомощь. И Самопомощь 30 марта этого года приняла. Сложное но и тяжелое решение. Повестка дня сегодняшней сессии должна состоять всего лишь из двух пунктов. Пытание пообещали перенести, но для того потребный кворум. Уже есть немножечко измененная позиция, есть требование поставить это пунктом первым. Ну хорошо, никто не возражает. Поддержать а, мою инициативу, инициативу Артема Александровича Хмельникова о переносе волнующих вас, вас вопросов в начало повестки. Але и это не помогло. Где мужественная фракция с мужественным лидером Лыгиным? Где он делся? Где они? То есть вы тут бегали, кричали, стучали, отрывали микрофон, размахивали этим э, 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 матювальником. Стирили у мене карточку. Ми гарін, давайте голосувати. Ви ж не голосуєте. Опозиція пояснює, в них немає довіри до слова міського голови. Створити кворум зараз, дати можливість проголосувати зручні питання і бюджетні питання, і подальші питання. Програми різні вони всі також були складені за, за участю цих двох осіб. Про які ми зараз говоримо, і тому необхідно їх також переглянути в подальшому після після розгляду питання відставки і секретаря і голови бюджетної комісії. Таким чином у засіданні, яке не почалося, оголошена перерва до 15-ї години, тринадцятого квітня, зазначимо також, що перерва означає, порядок денний можна буде змінити лише голосуванням при наявності кворуму. Тобто, це аж ніяк не вирішує суперечку, через яку позакаліційні депутати 12 квітня заблокували роботу. Проте у четвер Сідання буде на одну депутатку більше. Анжеліка Пилипенко, що вийшла з фракції опозиційний блок і нині голосує про мески більшості. Проблему недостачі одного голосу вирішить. Алевтина в Максим Будришенко новин каналу.